Надо гром! Не, ну все правильно. Да, давайте, идемте. Ты едешь на этом. А мне так... Это, скажи, что это для Алексея Мазурина, да? Супер. Готовы? Сейчас будем ехать. Мне нравится ваше настроение. Не волнуйтесь, не переживайте. Я тебе расскажу, знаешь что, когда девушка ездила последний раз на мотоцикле, они ехали тоже, они ехали с моим другом, и их обгонял второй мотоцикл. Случилась авария. Все, без глупостей. Нет. Это правда. Поехали, пацаны. Видел для внуков, да? Он еще не верит, я ему уже рассказывал кое-что. Ну как, дорогая? Страшно? Аркадий. Сюда аккуратно, не торопимся. У вас в праздник день рождения. Так, стоять. Аккуратно. Поднимите голову. Девушка, скажите, как вы прокатились последний раз на мотоцикле в жизни? И у вас кольцо есть? Или живая осталась. А с кем-то что случилось было или нет? Конечно, один насмерть, другой поломанный. Пожалуйста, сними его. Я не обманывал. А вы экстремалы, ребята. А это бабушка, это дедушка уже два раза бабушка. Ого, супер. Все хорошо, спасибо, мы любим Одессу. Мы обожаем просто Одессу. Вот правда, вы такие классные, с ним вообще все классные. Привет из Одессы Мурманску.